Если у вас течет кран, а может он еще вот так вот гудеть, то первое, что вам нужно сделать, это перекрыть его. Перекрыть у вас на прицепках. Ну, у вас может быть другая схема. А второе и третье, приобрести вот такую вот кран-буксу. Они бывают всего 3 видов и находятся за ручками горячей холодной воды. А если кому-то вдруг интересно, кто там пиздел на заднем фоне, это были гости из Индии. Налет в ванной и в раковине – это самое обычное, что может быть. А тяжелые случаи – это лопнутый смеситель. И хорошо, если это будет холодная вода. Вот вам случай на работе. У девушки очень сильно гудел и долбил смеситель. По итогу лопнул на эксцентрике. Девушку обожгло кипятком. Увезли в реанимацию.